В ремонте электромобиль со скрипом подвески передней. Спереди что-то скрипит. Сейчас будем искать. И вот он скрип. До этой шаровой мы еще не добрались. А самое что обидное, двигатель не заглушит этот звук, потому что это электромобиль. Вот так, а потом шаровая начинает скрипеть из-за того, что там вода. Заодно меняем и нижние рычаги, потому что сайлентблоки на них треснуты.